Всем привет! Давайте посмотрим ближайшие события, которые торопятся в вашу жизнь. Да? Например, от недели до 10 дней, максимум до 2 недель. Что торопится в вашу жизнь, какие события, что на работе, в личной жизни, что по здоровью, что с детьми. Итак, постарайтесь расслабиться, постарайтесь приятную картинку себе представить, что вас ожидает, что вы себе там запланировали и как оно там сложится. Вот представьте, да, вот что вы планируете на ближайшую неделю, как вы думаете, что сложатся обстоятельства. Теперь мы ее посмотрим. Итак, настроение периода, который мы загадали. Угу. Так, что по финансам? Угу. Так. Что по работе? Что в личной жизни? Что по здоровью? Дети. Что новое придет в вашу жизнь? От чего надо будет отказаться? Ну что ж, смотрите, вы заходите в расклад более умудренный, стабильный, какой-то, знаете, спокойствие какое-то у вас есть, несмотря ни на что. Вот вы прошли какое-то, может, испытание, ну, какие-то перемены были в ваших да, были какие-то испытания, но вы прошли вот это вот и с успехом прошли, сказать, знаете, вот научились чему-то. Так, давайте дальше. Так, ближайшие события, да, настроение периода, стабильность. Вот стабильность. Будете думать о доме, о каких-то результатах, о каких-то накоплениях. То есть уже будете хранить какую-то копеечку, получите какой-то хороший результат, который вас удовлетворит. Вот зацепитесь за что-то вот такое, знаете, незыблемое. Настроение будет очень уверенное в себе, я бы сказала, знаете, уверены в своем статусе, в своем положении. Вы заняли какую-то очень хорошую позицию, да, может, какие-то вложения будут во что-то такое, в недвижимость или ну, во что-то, может, что-то купите хорошее для себя, приобретете, да. Что на финансовом плане? Очень все замечательно, да. 9 кубков, вы получите желаемое. Может быть, где-то устроите себе какой-то отдых какой-то, ну, хотя по работе, смотрите, у нас получается десяточка, а десяточка говорит, что по работе, скорее всего, может, у вас такая нудная работа, много обязанностей, которые придется нести, исполнять и, ну, делать. Придется делать, но при этом, да, вы получите какой-то ожидаемый, ну, хороший результат. То есть вы получите доход от этого. Вы не просто так будете работать, вы все-таки что-то получите. Может, ценный опыт, может, какую-то премию, награду какую-то вы получите. В личной жизни у вас наконец-то появляется какой-то шанс. Туз Пентаклей, он говорит, может, у вас будет какой-то шанс, новое знакомство, новая встреча, возврата старого я не вижу, но это что-то новое, что-то ценное, будет возможность наконец-то двигаться вперед. Здоровье. Паш кубков
Паж кубков может более ответственно к своему здоровью относиться, побольше жидкости пить, да, потому что все-таки здесь кубок, побольше жидкости, но опять же не злоупотребление алкоголем. Что еще это может быть? Я бы сказала, что все-таки не легкомысленно относиться к своему здоровью. Если вы чувствуете какое-то недомогание, ну, лучше подойти к врачу и проконсультироваться, да, вот как-то, или пропить что-то, какие-то таблетки, может, скорее всего, может, какие-то травяные настои, да, чтобы вывести токсины из организма. Детки. Детки нас будут все-таки тревожить, потребуются какие-то вложения в деток. Скорее всего, вам придется решать их какие-то вопросы. Если это детки взрослые, может, они приведут своих деток к вам, вам придется посидеть с внуками. Там, ну, в общем, вам придется поработать с ними. Здесь они очень активные. Ну, сотрудничество. Но вы, понимаете, хоть работа, как говорится, вот в детках будет нудная, тяжелая, да, кузнец это тяжело, но вы получать будете от этого удовольствие. И несмотря ни на что, вы понимаете, что это дети, это ваша кровь, плоть, и вы будете получать от этого удовольствие. Что к вам придет? Опять же, да, туз жезлов. Нет, да, туз жезлов, он говорит о том, что что-то в вашей жизни 100% закончится. Мир, десятка, опять же, туз пентаклей, девяточка кубков, да, восьмерочка. Это уже говорит о том, что вы какой-то свой проект заканчиваете, какой-то период жизни у вас заканчивается, и у вас назревают какие-то новые перемены. Воспользуетесь вы этим или нет, я не знаю. Но вот туз пентаклей в личной жизни и новая, да, туз жезлов говорит о том, что может возникнуть какая-то страсть. Возможно, действительно какой-то всплеск, адреналин, что вам кто-то что-то понравится, или вы кому-то понравитесь, да, и вам захочется какого-то нового общения. Но вот воспользуетесь вы этим или нет, потому что здесь вам придется силу какую-то свою, силу воли применить скорее, да. Возможно, вам захочется посидеть дома, никуда не двигаться, потому что там на дачу может поехать, да, позаниматься хозяйством, повлаживаться, там что-то сделать. А вам советую, да, вот пойти на прогулку, погулять, где-то вот быть активным каким-то, да, вот активность вам советует, чтобы получить что-то. Что вам придется отпустить? Ну вот что-то надо будет закрыть, какой-то проект. Что-то вам надо закончить. И чтобы это уже не возвращалось никогда. То есть мир, он закругляет. Возможно, вам надо будет, если так смотреть, да, если вот прошлый расклад нас вспомнить, там была жрица, да, может, вам надо закрыть какие-то старые двери, старые вопросы порешать, чтобы уже наконец-то двигаться вперед и из этих вот из новых шансов уже строить свое будущее. То есть от чего-то вам точно стоит уже отказаться. Потому что и паж здесь очень хорошо. Вы знаете, здесь нету никаких мечей. То есть вам ничего не будет мешать. Вы будете довольны, вы будете чувствовать себя удовлетворенными, стабильными. Прямо 3 пентакля говорят, да, о стабильности вашей, о каких-то премиях, о каких-то наградах, почестях, может быть, да, что вас заметят, увидят, и вам 2 карты кубки говорит о вашем удовольствии, что вы будете довольны. Да, будет какая-то тяжесть, но необходимость что-то довести до конца. Вот такая у вас будет неделя или 10 дней. Желаю вам всего самого доброго и до новых встреч.